Если ты храпишь, и на тебя жалуется жена, то срочно займись этим вопросом, пока тебя не выперли в другую комнату. Ребят, на самом деле причин возникновения храпа несколько. Это может быть проблема, связанная с зажимом черепа, зажимом шеи, проблемам мышц, височно-челюстных суставов, подъязычной мышцы, мышцы языка, подключичной мышцы, что будет связано с работой печени, а также нарушение работы диафрагмы. Либо это вообще эмоционально, когда человек постоянно в напряжении, зажатый, и тоже будет вызывать храп. Это все опасно тем, что может сопровождаться апноэ, задержка дыхания, из-за чего возникает гипоксия, что вызывает усталость хроническую, головные боли и ничего хорошего для здоровья. Поэтому очень серьезно относитесь к этому вопросу, найдите специалиста, который поможет вам с этим.